То есть мы все прекрасно понимаем, в какой ситуации очутилась Украина. И э, все прекрасно понимают, и все как бы ожидают каких-то радикальных изменений. И сейчас невероятно важно, важен каждый человек, который э, участвует в этих изменениях. И э, особенно это касается э, такого района Киева, как Печерск, где с моей точки зрения, э, ну, как бы, где находится сердце. Киева, То есть Печерская Лавра это то харизматичное место, вообще, которое ну, по сути как бы вообще держит вообще весь Киев. Очень важные люди, с которой, ну, на которых мы смотрим с надеждой, и которым мы доверяем, и которые находятся на достаточно профессиональном уровне. И э, мне кажется, что Анатолий Чекусов это тот человек из, как бы, из нашего поколения из Киевлян, который имеет достаточно профессионализма, социальной и политической ответственности, и те ну, как бы моральные качества и ценности, которые необходимы для того, чтобы эти изменения произошли.